Гупичана Валаба Гильвадхари. Яшода Нандана, Раджачана Рандана. Ямуна Тира Ваначари. Верада Мадава Кунджа Бихари. Гупи Джанавава Ниварадхари. Яшода Нандана Раджаджана Рандана. Ямуна Тира Ваначари. Джая Рада Мадава Кунджа Бихари. Гопи Джанавалаба Нильварадхари. Яшода Нандана Раджаджана Рандана. Ямуна Тира Ваначари. Джая Рада Мадава Кунджа Бихари. Гопи Джанавалаба Гильварадхари. Яшода Нандана Раджаджана Рандана. Ямуна Тира Ваначари. Джая Рада Мадава Кунджа Бихари. Гупи Джанавалаба Гильварадхари. Яшода Нандана Раджаджана Рандана. Ямуна Тира Ваначари. Джая Рада Мадхава Кунджа Бихари. Гопи Джанавалаба
Гильваратхари. Яшодананда проче чанарандана. Ямуначира ваначари. Джая Рада Мадава Кунджабихари. Гопи Чанна Валаба Гирваратхари. Яшода Нандана Браче Чанарандана. Ямуна Тира Ваначари. Джайо Рада Мадава Кунджабихари. Гопи Чанна Валаба Гирваратхари. Яшода Нандана Браче Чанна Рандана. Ямуна Тира Ваначари. Джая Рада Мадава Кунджабихари. Гопи Чанна Валаба Гирваратхари. Яшода Нандана Браче Чанна Рандана. Ямуна Тира Ваначари. Джарада Мадава Кунджабихари. Топи Чанна Валаба Гирваратхари. Яшода Нандана Браче Чанна Рандана. Ямуна Тира Ваначари. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама. Харе Харе. Харе Кришна. Кришна. Рама. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна,
Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Come on.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, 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 Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare
Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Krishna. Rama Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, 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 Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Krishna, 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 Hare Rama, Hare Krishna,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna Hare Rama Hare Rama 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 Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Krishna, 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 Hare Rama,
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare, Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare, Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada. Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada, Jaya Jaya Prabhupada. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ванчакал, трубьяща, хрипа синку пьева, чапа тита нам, павани пьё, вайшнави пьё нам, о, намаха!
Ванча калбадару веща, хрипат свинку бе, вача пакита нам павани пьё, вача и пьё нам монова. Ванча калбадару веща, хрипат свинку бе, вача пакита нам павани пьё, вача и пьё нам монова. Ананта Коти Вайшнава Вринда Киджа! Шрила Прабхупада Киджа! Слушай, ты вообще прям... Слушай, идет лекция. Преданные вообще удивительные люди. Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом Я поклоняюсь Шри Кришне, личности Бога, сыну Васудевы. Нараянам намаскритям. Нарам чайва наротамам, девим сарасватим вьясам, тато джая мудирае. Перед чтением Шримад Бхагаватам, который является единственным путем к победе, следует выразить свое почтение личности Бога Нараяне. Нар-Нарайни Риши, лучшему из людей, матери Сарасвати, богини учености, и Шили Вьясадеве автору. Нашта праеша бадришу, нитьям бхагаватам севая, бхагавати уттама шлоке, бхактир бхавати наиштыки. Благодаря регулярному посещению лекций по Шримад Бхагаватам и служению чистому преданному Шри Прабхупаде, все, что вызывает тревогу в сердце, почти полностью разрушается. И тогда любовное преданное служение Верховному Господу, воспетому в возвышенных стихах, становится необратимым. Мы с вами, Хари Кришна, дорогие преданные. Интересно. Как вы отдыхаете? Нормально? Или не отдыхаете? Когда душа отдыхает, все отдыхает. Мы продолжаем изучать вот эту тему Шрилы Прабхупады, истинный джентльмен, и
Он проявил свои истинные качества доброжелателя всех живых существ. Еще в 1953 году, когда он написал этот устав Лиги преданных. И мы продолжаем его изучать. Восьмой пункт этого устава гласит: углублять понимание этой высшей истины в соответствии с тем, как она была представлена Господом Шри Чайтаньи Махапрабху и шестью госвами во главе с Рупой и Санатаной госвами. Деток надо убрать отсюда из помещения, что они все привлекающие, и когда они кричат, все привлекаются детками, а не лекции. Это факт, 100%. Поэтому дети не должны быть в зале. Шрила Прабхупада прочитал на эту тему лекцию, которая прозвучала в Транслантере в декабре 25 декабря 1975 года. В 4 главе Господь говорит: «Имам бивасвате йогам проктаван ахамавьяям». Сначала я поведал это знание, эту систему йоги Бхагавадгиты Вивасвану, Богу Солнца. Вивасван манаве прага, прагур маннур икшвакаве бравит. Вивасван, Бог Солнца, передал это Ману, а Ману передал своему сыну. Таким образом, под спи ученической преемственности знание снизошло до нас. Поэтому гьяна, знание, должно быть получено от личности. Так Бхагаван, последняя ипостась понимания абсолютной истины, говорится в Бхагавадгите, что Вьясадева означает здесь, в частности, Бхагавану Вача. Вьясадева – автор Шримад Бхагават. Он не говорит «Кришна у Вача», потому что иногда глупцы понимают Кришну неверно. Бхагавану Вача значит, что в его послании, передающемся по цепи ученической преемственности, нет ошибок или недостатков. У обычных людей вроде нас есть четыре недостатка: брахма, прамада, випралипса, кара, напаттава. Допускаются ошибки, мы можем ошибаться. Мы принимаем одно за другое, путаемся. Можем обманывать иногда. И мы обладаем несовершенными чувствами. Таким образом, Верховной Личности Бога, Кришне, или в осознающей себя личности, слуге Кришны, того, кто понял Кришну, нет никаких недостатков. Они идеальны. Знаете почему? Что когда человек предается Кришне, то он сам перестает действовать как личность. Кришна начинает действовать через него. Он делает все, что Кришна хочет. А Кришна не может хотеть чего-то несовершенного. Поэтому человек, который предался Кришне полностью, в нем нет недостатков. Он, то, что он делает, совершенно, потому что через него действует Кришна. Мы говорили уже об этом в предыдущих лекциях с вами, да? Ачарья мам виджаниям намам арнета кархичит намритью бутхи сюита сарва дива мая гуру. Человеку следует знать, что Ачарья — это я. Никогда не принимать, никогда не выдавать неуважение к нему. Ибо он представитель всех полубогов и совершенная личность, потому что Господь действует через него. Поэтому Кришна говорит в Бхагавадгите, дает Арджуне такие наставления: «Татвитхи пранипатина парит прашнена севая, упадикшанти те джанан джнанина статва даршина». Чтобы узнать истину, вручи себя совершенному духовному учителю, вопрошая его смиренно и служи ему. Осознавшиеся души могут тебе дать знания, ибо они узрели истину. Знания следует принимать у того, кто узрел истину или постиг ее. Надо искать такую личность, иначе, если обращаться к мошеннику, Шрила Прабхупада рассуждает, то истинного знания не добьешься. Мошенники сами не понимают, кто такой Бог, поэтому они совершают ошибку, объясняя.
Все нормально. Бог это то, Бог это, Бога нет, у Бога нет формы. Предлагаемые такими комментаторами объяснения бессмысленны, потому что в них нет истины. Ведь Бхагаван сказал: «Аваджананти мам мудха манушим танум ашрита». Из-за того, что ради нас он приходит человеческой формы, глупцы смеются над ним, путают его с обычным человеком. Мадхусудана Дас рассказывает. Во втором томе Бхагаватам преданных заинтересовал комментарий Шрилы Прабхупады к одному из стихов. В комментарии был стих, состоящий из имен Кришны. На самом деле этот стих – это 70-й стих из Шри Говинды Дамодары Стотры. Красивый очень стих. Шри Кришна Говинда Харе Мурари Хе Ната Нараяна Васудевам Джихве Пибасвам Ритамета Тева Говинда Дамодара Мадавети. Шри Кришна, Говинда, Хари, Мурари, о Господь Нараяна, Васудева, о язык, пей, пожалуйста, только этот нектар. Такой перевод. Прабхупада объяснил, что Кришна в одном находится во всех этих личностях. И мы подумали, что это еще одна мантра, состоящая из имен Кришны, и начали ее повторять. Сочинили к ней музыку, пели ее. Это напоминало народную песню. «Кришна Говинда Харе Мурали». Они пели эту песню. Мы не знали других мантр, и поэтому с огромной радостью исполняли эту новую мантру, кроме Хари Кришна. И вот приехал Шрила Прабхупада. Все мы поклонились, он сел на Вьясасану, и мы спели ему. «Кришна Говинда Харе Мурали». И Шрила Прабхупада строго спросил, кто дал вам эту мантру для воспевания? Кто-то ответил: «Прабхупада, мы прочитали ее вашим Бхагаватам». Он сказал: «Не надо ее петь». Добавил для повторения, как Хари Кришна Махамантра, она не авторитетная. Мы были просто громом поражены. Прабхупада продолжал объяснять. Если мантра не получена по цепи ученической преемственности специально для воспевания, ее нельзя повторять, даже если она состоит из имен Кришны. И есть такой стих, где утверждается, что мантра должна быть получена в сампрадае. И сразу после этого он спросил: «А хотите повторять еще одну другую мантру?» Преданные все совершенно спонтанно, радостно вскрикнули: «Да, хотим еще одну мантру!» И Шрила Прабхупада начал петь. «Джай Шри Кришна Чайтанья Прабу Нитьянанда Шри Адвайта Гададхара Шивасати Гоура Бхакта Вринда». И потом вел эту мантру в киртане. Ученые, которым мы распространяли книги, хотели узнать, расскажут ли им эти книги о древних ведических технологиях. В то время вышла книга Эрика фон Даникина «Колесницы богов». И в ней со ссылками на Махабхарату и Пураны описывались виманы, самолеты, летающие тарелки и другие технические чудеса. И мне хотелось услышать, что скажет на это Прабхупада и как. Только возник небольшой перерыв, я поднял руку и начал. Шрила Прабхупада. Очень часто профессора, с которыми я встречаюсь, спрашивают меня о ведических технологиях. И не успел. Едва я произнес эти слова, Шрила Прабхупада ударил кулаком по столу. И очень коротко сказал: «Ведическая технология означает Шри Гуру Парампара». Это был весь его ответ. Видите, он расставлял в учениках приоритеты, чтобы преданные увлекались тем, чем надо. Но для меня в этом утверждении открылась большая глубина. Это было непосредственно наставление, потому что, естественно, я задал этот вопрос под давлением разного рода измышлений, которые роились в моем уме.
Я даже прочитал эту книгу «Колесницы богов», чтобы больше узнать, о чем же говорят эти профессора между собой. Мум летал по своей орбите и Прабхупада спустил меня на землю. Ведическая технология означает Шри Гуру Парампара. Это стало очень важной сутрой в моей жизни. Ведическая технология означает Шри Гуру Парампара, повторял я. Технология в современном мире – это движущая сила цивилизации. Мы знаем, что когда-то ведическая цивилизация была распространена по всей Земле. Индия занимала такое же положение, как сейчас занимает Америка, ведущие страны, за которые следуют все остальные страны. Этого положения Индия достигла благодаря следованию Шри Гуру Парампаре. И в этом суть того, как ведическая культура может опять распространять по всему миру и стать синонимом цивилизации. Сейчас, когда люди думают о цивилизации, все они смотрят на Америку или на Западную Европу. Настоящая цивилизация – это ведическая цивилизация. И ключом к ней является, как сказал Шрила Прабхупада, Шри Гуру Парампара. Да? То есть мы с вами начали с чего? Что углублять понимание высшей истины в соответствии с тем, как она была представлена Господом Шри Чайтанья Махапрабху и шестью Госвами Вриндаван. Вот Шрила Прабхупада всегда это и делал. Он никогда вшире не действовал, он действовал только вглубь. Следующий пункт, который Шрила Прабхупада написал в своей декларации: для этого, наряду с прочими принципами, следовать тем четырем целям, которые придерживались Госвами Вриндавана: построить святое место трансцендентных игр, в котором члены семьи Господа Шри Кришны могли бы процветать. Здесь есть некоторые расшифровки. Шрила Прабхупада в одной из лекций по Бхагавад-гите к стиху 6.6.12 в Лос-Анджелесе в феврале 15 февраля 1969 года сказал, вернее, Тамал Кришна прочитал стих: «Следует удалиться в уединенное место, уложив землю травой куша, накрыть ее звериной шкурой, мягкой тканью. Место не должно быть слишком высоким или низким, должно быть расположено в святой местности. Йог должен сидеть прямо и практиковать йогу, контролируя ум и чувства, очищая сердце и сосредоточив ум в одной точке». Прабхупада. Итак, первое предписание касается того, как сидеть и где сидеть. Сидячая поза. Вам надо выбирать место, где вы будете сидеть и практиковать йогу. Это первое предписание. Продолжай. Тамал Кришна. Комментарий. Священным местом называют места паломничества. Традиционно в Индии йоги, трансценденталисты и преданные оставляют свои дома и селились в священных местах, таких как Прояг, Матхура, Вриндаван, Ришикеша, Хардвар, и практиковали там йогу. Прабхупада. Предположим, что вы нашли священное место. Как много людей в наше время готовы отправиться в священное место? Чтобы выжить, они вынуждены оставаться в переполненных городах. О каком святом месте можно говорить? Так, если вы не уйдете в святое место, вы не сможете практиковать йогу. Это было первое предписание. Для этого существует система бхакти-йоги, для которой святым местом является... Что? Храм. Вы живете здесь, в этом храме, и это ниргуна. Здесь все трансцендентно. Согласно ведам, город — это место страсти. Лес и природа — это место благости. Храм трансцендентен. Если вы живете в городе, то это место страстей. Если вы не хотите жить посреди страсти, то отправляйтесь на природу, гуну благости, но храм, Божий храм, стоит выше страсти и благости. Поэтому храм — это единственное уединенное место в наш век. Вы не сможете отправиться в уединение в лес. Это невозможно. Если вы хотите устроить шоу из себя, из своей практики йоги, так называемых классах, и предаваться всем видам глупостей, то это не йога. Здесь предписано, как практиковать настоящую бхакти-йогу. Шрила Прабхупада рассказывает. Кришна тоже об этом же говорит в Бхагавад-гите. «Карме индрияни сам ям яя тасти манасос маран, индрия артан минут вину бимут татма митя чара саучате».
Те, кто удерживает свои органы чувств от действий, но чей ум привязан к объектам чувств, несомненно, сам себя обманывает. Называется притворщиком. То есть человек уходит в лес, начинает там повторять Хари Кришна, а его ум чем занимается в это время? А мне все снятся острова и удивительные страны. Ну, то есть он занимается чем-то другим, его ум. Таких людей Бхагавад-гите Кришна называет притворщиками. Ты не готов еще к такой деятельности? И, в общем-то, в Кали-югу никто не готов, Шрила Прабхупада говорит. Никто не готов. Даже эти йоги, я был там в Ришикеше, в Хардваре. Я видел этих йогов, мало кто из них реально настоящим отречен. В основном они все просто самоутверждаются там, показывают, какие они йоги окружающим людям. Такого человека легко узнать. Кришна дальше говорит: «Ястиндриани манаса ниям я раватор джуна кармендрия карма юга масакта савишишьяте». С другой стороны, тот, кто искренне пытается контролировать умом свои активные органы чувств, как контролировать? Занимая их деятельностью в сознании Кришны, не привязываясь к материальному, стоит гораздо выше. Кришна говорит, такой человек стоит гораздо выше, чем просто тот, кто ушел в лес. Это тяжелее служить Богу, чем просто сидеть в лесу ради собственного духовного удовлетворения. Шрила Прабхупада не уходил в лес. Обещание чистого преданного рассказывает Гирирадж с вами. Перед фестивалем в Калькутте я подошел к Шриле Прабхупаде и сказал: «Шрила Прабхупада, я пытаюсь понять, чего вы хотите от нас, в чем состоит ваше желание». Было видно, что Шрила Прабхупада очень внимательно слушает и сердцем слышит каждое слово. Затем я сказал: «Похоже, что вас больше всего удовлетворит две вещи – распространение ваших книг и строительство большого храма в Майпуре». Глаза Шрилы Прабхупады расширились, его лицо просияло, он улыбнулся, посмотрел на меня и сказал: «Да, ты правильно понял». Потом добавил: «Если вы хотите построить храм в Майпуре, Шрила Бхактивинод Такур лично придет и заберет всех вас обратно к Богу». Шрила Прабхупада так сказал. Мы сейчас строим большой храм. Видите, есть главные святые места для нас какие? Главные святые места для нас какие? Храм. Наш храм в нашем городе. А самые возвышенные святые места для нас — это Вриндаван, Майпур, Джаганнатхапури. Это те места, куда мы ездим, когда у нас есть возможность. Так? Шрила Прабхупада акцентировал и там наше внимание. Но если мы думаем, что наш храм не святое место, тогда это оскорбление. Там, где находится Кришна, это святое место, и мы должны это понимать. Так мы, когда приезжаем во Вриндаван, мы в экстазе. А когда заходим в свой храм, мы начинаем всех критиковать, не в экстазе находимся. Это неправильно. Надо в храме тоже быть, как в святом месте. Надо понимать, что это святое место, и быть там в экстазе. Кататься в пыли вайшнавов там в храме. А еще лучше протереть, чтобы пыли не было там никак. Чтобы там было чисто. Джайпатка с вами. Сразу по приезде в Майпур Прабхупада повел нас на парикраму. Он ходил с нами в разные храмы и показывал нам исторические места развлечений Господа Чайтаньи. Он хотел, чтобы мы каждый год совершали такое шествие. Прабхупада хотел привлечь к этому как можно больше преданных. В то время не было тесного взаимодействия между ИСКОН и Гаудия Матхами, но раз в год мы могли приходить в эти Гаудия Матхи и посещать все святые места, связанные с играми Господа Шри Чайтаньи Махапрабху. Динадаядри Даси. Было ясное сознание. Исполнились предсказания Шрилы Бхактивинода Такура о том, что преданные с Запада и Востока будут встречаться в местах рождения Господа Чайтаньи и в экстазе проводить Харинама Санкиртану. Киртаны в Майпуре были просто неописуемы. Следующее, то, что Госвами Вриндаван нам предписали, то, что Шрила Прабхупада записал в этой связи.
открывать миссионерские отделения, распространять по всему миру метод трансцендентного служения Богу и донести до всех людей, что преданное служение является главным предназначением человека. Вы знаете о том, что если человек не знает главное предназначение свое, он никогда не будет высвобожден от депрессии. Депрессия означает, что человек не знает главной цели жизни. Стресс, депрессия, беспокойство – все это возникает от того, что человек не знает своей главной направленности. Если его направленность идет не туда, то сначала ему это нравится, а потом он видит, что он не получает взамен на свою веру, глубоких чувств не получает, в результате наступает стресс, потом это переходит в депрессию. Но когда мы стремимся к Кришне, мы всегда получаем глубокие чувства. Кто из вас на фестивале получил глубокие чувства? Скажите, Харибол. Видите, сердце раскрывается, когда преданные вместе. Я вчера был на киртане вечером, сердце раскрылось. И на душе не случайно, светло и не случайно, весело. Почему? Потому что Кришна живет в сердцах всех преданных, на алтаре, в сердце Бхакчитани Свами Махараджа, который вчера пел красиво киртан и так далее. Поэтому Шрила Прабхупада записал, что мы должны знать, в чем заключается наше главное в жизни. Давай отбросим мелочи, давай оставим главное. То есть главное, когда человек оставляет в своей жизни, тогда становится счастливым. И поэтому Шрила Прабхупада так сильно хотел, чтобы все получили сознание Кришны. Говинда Даси рассказывает, иногда Прабхупада садился, вращал глобус и медитировал на разные страны. Он говорил: Брахмананда, я, ты поедешь в Россию. Гаурасундара, я, ты поедешь в Японию. А вы все остальные поедете в Южную Америку, Африку и так далее. А у нас в то время не было ни денег, ни людей, ничего. Мы были просто горсткой настоистичных ребят, чуть старше 20 лет. Мы отвергали наши культурные ценности, просто следовали для Шрилы Прабхупады. А он говорит нам о странах, в которые мы должны будем поехать, о храмах, которые должны будем открыть. У него был свой план. И он не был еще беспорядочным. Например, он задолго спланировал приезд в Россию, еще задолго до того, как поехал туда. У меня есть прекрасное изображение Шрилы Прабхупады, где он сидит и вращает свой глобус. Он смотрит на разные страны и составляет свой план. Это было целью его прихода в этот материальный мир. А Кришна что сделал? Наделил его силой для того, чтобы он это сделал. В Монреале, когда у нас было много времени, он рассказывал мне о разных своих планах. У нас не было денег, мы жили в небольшой квартирке, где водились крысы. А Прабхупада уже говорил о том, что у него будет всемирная группа Санкиртаны, о том, что у него будет огромный зал, куда люди смогут приходить и слушать баджаны, смотреть спектакли, выступления актеров в сознании Кришны, вместо того, чтобы ходить в кинотеатры. Он считал, что кинотеатры стягивают людей в низшие гуны. И он уже знал, как осуществить задуманное. Когда я бываю в Бомбее, я вижу этот огромный зал, на котором медитировал Шрила Прабхупада. Я вспоминаю то время, когда он только собирался сделать это. Со стороны это выглядело так же, как если бы я, не имея денег, сказал, что скоро я построю Диснейленд. Но я никогда не сомневался в том, что ни в чем из того, что говорил Шрила Прабхупада. Я просто слушала его. А мне нравилось рассказывать, а ему нравилось рассказывать мне о своих планах. Видите, Шрила Прабхупада был очень искренним, открытым перед учениками. Следующее, что шесть Госвами Вриндавана нам как бы наставляли, советовали сделать, Шрила Прабхупада записал это в своем уставе. Для достижения этой цели использовать мирные методы проповеди. Разные методы проповеди Шрила Прабхупада хотел использовать. И создать широкое общество, не только общество Харе Кришна, а широкое общество, в
котором все его члены, включая ученых, доброжелателей, могли бы участвовать в служении Господу, как это предписано в Шримад-Бхагаватам. Уграшрава Дас. Среди многих проповеднических программ Шрилы Прабхупады была встреча с учеными из Австралийского Содружества Организации Научных и Промышленных Исследований. И беспокоила проблема недостатка пищи в мире, а так как мы активно распространяли просад, они хотели узнать, как именно движение сознания Кришны может помочь голодающим людям. Прабхупада им просто сказал: «Все эти люди голодающие просто должны начать повторять Хари Кришна. Они сразу начнут контактировать с Богом, и Господь решит все их проблемы». Люди голодают, потому что нет связи с Богом, действует карма. Ученые при этом посмотрели на него удивленно. Но в целом беседа была непринужденной, и они с большим почтением относились к Прабхупаде. У нас киртан тут параллельно идет. Надо детишек вывести из помещения. Под конец один из ученых признался, что преданные на улице дали его дочери книгу Шримад-Бхагаватам. И теперь он и еще один ученый вместе читаем эту книгу. Прабхупада сказал: «Из-за того, что вы читаете Бхагаватам, вы и остаетесь джентльменами». Смотрите, Прабхупада не лицемерил. Он просто говорил правду всем. Кто хочет, принимал, кто не хочет, не принимал. Вообще, в читании Чаритамрити по этому поводу сказано: «Сатам прасанга мамавирья самвиду баванти крит карнарасаяна катха тат джошана тат шопаварга вартмани шрадха ратир бхактир анукрамишьяти». Исполненные духовной силы послания Бога по-настоящему могут передавать и обсуждать только преданные. И слушать это послание в их обществе – величайшее благо. Как только человек осознанно или неосознанно начинает внимать речам преданных, он тотчас же встает на путь духовного самопознания, который постепенно приводит его к вере Господа. Потом эта вера трансформируется в привязанность к Господу и преданность Ему. И вы с нами на своей жизни, на своей личной жизни убедились в этом. Что если начать слушать преданных, то, несомненно, человек встает на путь духовного самопознания. Как если человек кого-то любит, ты его слушаешь, тоже начинаешь любить. Преданные любят Бога, поэтому те, кто слушает, их тоже начинают любить Бога. Это естественно. Это естественно. И об этом говорится в этом стихе. Бхакти Сварупа Дамодара с вами говорил: «Однажды я пригласил профессора Бамфорда из Университета Калифорнии. Он был специалистом по физике элементарных частиц и проявлял интерес к темам запредельной материальной науки. Во время беседы с профессором в саду Прабхупада спросил его: вы вообще-то в Бога-то верите, профессор?» Профессор Бамфорд сказал: «Не совсем. Я агностик». «А, вы агностик», — заметил Шрила Прабхупада. «Это значит, что вы сомневаетесь. Иногда вы думаете, что Бог есть, иногда предполагаете, что Его нет». Профессор согласился, кивал головой. Шрила Прабхупада посмотрел на него, улыбнулся и сказал: «Это значит, что вы не в невежестве». Профессор ни капли не рассердился, видя улыбку Шрилы Прабхупады, это его не оскорбляло. В этот же день, в воскресенье, была свадьба Джаятирхи, и в храме был большой пир. Во время беседы Прабхупады с Бамфордом один преданный принес Бамфорду огромный поднос с просадом. И второй Шриле Прабхупаде. И что же сделал Шрила Прабхупада? Он взял весь поднос и отдал его Бамфорду. «Это для вас, Махапрасад. Пожалуйста, примите». Он взял поднос от Шрилы Прабхупады. Это уже Махапрасад получается. Профессор Бамфорд такого не ожидал. Но тем не менее он начал кушать.
Потом его глаза расширились, и он начал очень много кушать. Одно из основных блюд было приготовлено из баклажанов. А оказывается, профессор очень любил баклажаны. И это была кульминация его обеда, баклажановый просад. Затем началась сандья-арати, и профессор Бамфорд сказал: «Я хотел бы на вашем пении побывать. Мне оно нравится». И отвел его в храм, и он тут же присоединился к арати. Затем он сказал, что уже поздно, и прежде чем уйти, он хотел бы попрощаться с Шрилой Прабхупадой. Я повел его в комнату Шрилы Прабхупады, и по пути неожиданно мы наткнулись на тарелку с просадом из баклажанов. Профессор накинулся на нее и с удовольствием съел еще одну тарелку. После этого веселый, он пошел наверх увидеться с Шрилой Прабхупадой. Видно было, что профессор под большим впечатлением от встречи с Прабхупадой, от киртана и просада. Уходя, он сказал: «Я хотел бы поблагодарить вас за этот удивительный вечер. Вы делаете такое замечательное служение, обучая этих американских юношей и девушек такой замечательной культуре». Видите, профессор перестал быть атеистом. О чем этот стих как раз и говорил. То есть просто общаясь с преданным, человек получает вкус к духовной жизни. Просто общение с преданным. Точно так же я первый раз в Самаре пришел на лекцию про Прабхавишну Махараджа, и ее переводил Ананда Чайтанья Прабху. Сейчас он тоже Махарадж уже, Чайтанья Сварупа Свами. И мне так понравился Ананда Чайтанья. Прабхавишну Махарадж мне тоже понравился, но я ничего не понял. Я задал ему 3 вопроса. Он сказал: «Какой самый лучший в мире метод, избавляющий человека от депрессии?» Махарадж сказал: «Повторение Хари Кришна Махамантры». Я думал: супер, надо записать. Потом я его спросил: «А какой самый лучший метод лечения человека?» Махарадж повторил: «Повторение Хари Кришна Махамантры. Самый лучший метод». Я думаю, что-то как-то странно все. Одно и то же все. Потом я спросил Махараджа 3-й вопрос. Я все время тянул руку. Все время хотел спрашивать. Я задал 3-й вопрос. Махарадж, а какой самый лучший метод, развивающий разум человека? Махарадж посмотрел на меня и сказал: «Повторение Хари Кришна Махамантры». Я что-то подумал, как-то все просто. До этого я читал Блаватскую, там каждое предложение было на 50 страниц. Мне нравилось, что все сложно, а тут все просто оказалось. И мне понравился очень Ананда Чайтанья. Он так деликатно рассказывал все. И я узнал, где можно найти Ананда Чайтанью. Начал искать Ананда Чайтанью. Я узнал, что есть где-то там с краю Самары храм Хари Кришна. Я приехал туда в воскресенье, как раз был пир. Я был такой серьезный человек, такой зашел и громким голосом сказал. Все сидели, кушали. «Где здесь Ананда Чайтанья?» Зашел туда. Все сразу перестали кушать, испугались. Потом проверка какая-то пришла. И Ананда Чайтанья, глядя на меня такой с милостивой улыбкой, такой доброй, посмотрел на меня внимательно и сказал: «А вы садитесь, вкушайте с нами». Меня правда сразу расслабило прямо, я сел на пол и начал есть руками. До этого я никогда не сидел на полу, не ел руками. После просада вся спесь полностью была уничтожена. Я был в полном экстазе. Смеялся, шутил со всеми. Так началась моя духовная жизнь.
Рупа Госвами дальше вдохновила Шрилу Прабхупаду написать следующий пункт. Возвести везде, где возможно, храмы Рада Кришны и Шри Чайтаньи, начать поклонением, обучать всех людей правилам Арчаны и подготовительным принципам преданного служения. Лекция в Сетле, сентябрь, 30 сентября 1968 года. Так вот, суть движения сознания Кришны очень проста. Очень проста. Движение, открыто Господом Шри Чайтаньи Махапрабху, и миссией Господа Шри Чайтаньи было «Адхария Бхагаван Брадже Шатаная». Если мы хотим любить, хотим подчиняться высшей силе, а ей все подчинено, я поклоняюсь своему начальнику, поэтому что считаю выше себя. Он дает мне зарплату, ежемесячные деньги, поэтому я должен поклоняться ему, должен доставлять ему удовольствие. Но Шри Чайтаньи Махапрабху учит нас стать поклоняться самому большому начальнику. Мы должны стать подчиненными самого высокого начальника, стать подчиненными Кришны. Адхария Бхагаван Врадже Шатаная. Если поклоняться, то поклоняться лучше всего Кришне. И еще, Таддамам Вриндаванам. Хочешь поклоняться, люби Кришне. Поклоняйся Кришне и Его святую землю, люби Его святую землю Вриндавану. Почему? Потому что каждый хочет любить еще и какое-то место, помимо подчинения. Отсюда и национализм, привязанность к стране. Один говорит, я люблю Америку, американскую землю. Другой, я люблю эту китайскую землю. А третий говорит, я люблю русскую землю. В общем, каждый хочет любить какое-то место. Бхаумаи джедхи. Людям свойственна материальная любовь к земле. Обычно люди любят то место, в котором родились. Чайтанья Махапрабху говорит, ну зачем вам любить какую-то другую землю, если мы можем любить Шри Вриндавана Дхаму, самую лучшую землю? Мы не можем не любить какую-то личность. Если мы не можем не любить какую-то личность, то надо любить самую лучшую личность. Это Кришна. И раз мы не можем не любить какую-то землю, то надо любить Вриндаван. Арадья Бхагаван, Врадже Шатанаяс, Таддама Вриндаванам, говорил Шрила Прабхупада. Почему так, как вы думаете? Почему надо любить самую лучшую землю? Почему надо любить самую высшую личность? Потому что любовь привязывает память. А память, она всегда, через память действует судьба человека. О чем человек помнит, туда он движется в своей жизни. Мы помним о чем? О своих грехах, о своей жизни постоянно. Но если человек чувствует Кришну, он же всепривлекающий, он привлекает нас, манит за собой. Обычных людей что манит? Манит своя судьба. Фактически я сам себя маню. Обычных людей. Но преданных кто манит? Всепривлекающий Господь, да? И его земля его манит преданных. Почему? Потому что это высшая обитель. Это все самое лучшее, это самое высшее. Когда человек попробовал высший вкус, его не привлекает низший вкус. Обычных людей что манит? Манит. Карусель, путешествие по замкнутому кругу. Знаете, что такое путешествие по замкнутому кругу? Колесо самсары, да, вот она поет Пугачева, манит. Карусель, путешествие по замкнутому кругу. Вот они и путешествуют по этому замкнутому кругу. А преданные путешествуют куда? Ананда чинмая расат пратибабитабис. Галока эва ниджарупа тая калабис. Табире эва ниджарупа тая калабис. Галока эва нивасата килатма бута. Говиндамади пурушам тамахам баджами. Я поклоняюсь Говинде, изначальному Господу,
который вечно пребывает на Галоке, своей любимой обители, вместе со своей любимой спутницей Радхой, которая не отлична от его духовного тела и является воплощением его вечной энергии блаженства и обладает всеми 64 видами искусств. Ее сопровождают ее вечные спутницы Сакхи, которые не отличны от ее телесного образа, пропитанного и оживленного всеблаженной духовной расы Кришны. Вот куда нас должно манить. Куда нас должно манить? Ананда чинмая раса пратипабита бис галока ева ниджарупа табира ева ниджарупа тая калабис. На Галоку нас должно манить, потому что это высший вкус. Брахмананда говорит, Шимасундара сделал в Сан-Франциско божества Джаганатхи. Вместе с Шрилой Прабхупадой они прибыли в аэропорт Нью-Йорка. Мы встречали Прабхупаду и должны были получить багаж. В багажном отделении к нам выехал огромный чемодан Прабхупады. Большие деревянные ящики, которые Прабхупада также велел забрать. Мы не знали, что внутри этих трех ящиков. И даже не стали спрашивать об этом, просто забрали и привезли в храм. Ящики стояли в соседней комнате, и Прабхупада послал нас отдыхать, открыть их. Мы подошли и открыли. Перед нами были божества Джаганатхи. Но мы в Нью-Йорке Джаганатху раньше никогда не видели. Джаганатха непосредственно пришел к нам из Сан-Франциско, точно так же, как в Нью-Йорке Шрила Прабхупада создал Вриндаван, в Сан-Франциско он создал Пури. И так мы смотрели на эти божества и не могли понять. Это не Кришна. Тогда что же? Кто-то пошутил. Мне кажется, что эти три части тотемного столба североамериканских индейцев. И мы уже собрались поставить друг на друга весь тотемный столб. Вдруг неожиданно взяли лестницу для этой цели. Тут в комнату вошел Шрила Прабхупада и увидел, что мы делаем. Он также услышал нашу версию про индийский тотемный столб. Шрила Прабхупада посмотрел на нас и строго сказал: «Это Господь Джаганатха! Господь Вселенной! Клоньтесь!» Шрила Прабхупада сказал. И все тут же упали на пол. Вот так Прабхупада вел поклонение Джаганатхе в Нью-Йорке. Джаганатха с вами, Наяна Патагами, Наяна Патагами, Паватуме. Знаете, что Господь Читания пел эту песню? Короче, вот Джаганат. Кланчит. Шутка. Преданные, здесь на фестивале, здесь есть удивительные вайшнавы, Матаджи Кришна Кунда и ее супруг возвышенный, Мадавананда Прабху. Если вы реально хотите понять, что такое прасад, вот реально хотите понять, что такое прасад, вот этот вот журнал все вам про прасад расскажет. Еще есть. Где? Мне кажется, что здесь, да, где-то уже есть. Вот здесь, вот там вот будет продаваться этот журнал. Я вам очень рекомендую. Вот прям с самого начала. О том, что такое Махапрасад, что такое прасад, как готовил прасад Шрила Прабхупада, и понеслась. Что такое прасад Джаганатха Пури, какие чудеса прасад делает Бхактистанта Сарасвати о Махапрасаде. Там удивительно я увидел, я это видел на самом деле своими глазами, как готовят
эти саду, Джаганнат Капури Прасад, как они вот это вот все делают, это удивительно смотреть. Я вам рекомендую купить этот журнал и все узнать о Махапрасаде. Этот журнал, слава богу, начали переводить на русском языке. Раньше он был доступен только на английском. И он каждый раз посвящен какой-то очень актуальной теме, практично очень описывает все это. Джаганнатха с вами. Я когда первый раз поел Махапрасад Джаганнатха Пури, у меня вот здесь сердце все расширилось, я почувствовал, что такое настоящая чистота. Я реально вот понял, что такое чистота. У меня здесь все внутри чисто-чисто стало вот так. Кришна пролил такую милость. Преданные сидели и думали, что делать. Остались крошки на земле. И они спросили панду, который раздавал. Он говорит, крошки надо тоже съесть. Мы начали есть крошки. То есть удивительно. Никто не заболел, ничего не произошло. Да, человек ест Махапрасад из Джаганнатха Пури, даже же изо рта животного. Никогда не оскверняется этот прасад. Это удивительный прасад. Удивительный. Такой же силы, эффект, впечатление от прасада я почувствовал только один раз в жизни. Такое вот сильное впечатление, когда я поел махапрасад в храме Шрирангами. Причем мне так повезло, что мне прямо этот прасад дал саду, который готовил его. Сам вот этот вот. Он говорит, мы веками уже, поколениями готовим прасад для Господа. И ты можешь его покушать. Я сел, а он сел напротив меня. Когда я ел, он плакал. А я был в полном экстазе. Просто сидел, я такого счастья никогда в жизни не испытывал. Просто ел и... Я был в полном экстазе вообще. Как будто счастье просто лилось внутрь меня просто. Это энергия счастья. А он смотрел на меня, и слезы текли из его глаз. И потом, когда мы поехали в Шрирангам, там, где Рамачандра переправился на Ланку, там тоже побывали, и назад поезд приехал в это место, как его называют, памяти никакой нет. Ну ладно. Вот, и поезд там стоял больше часа. Вернее, он там стоял 2 часа, а до этого места было со станции ехать час на рикше. И надо было еще забежать в храм и купить прасад еще, взять его, купить прасад. И я взял ведро, короче, и ломанулся бегом. Преданные кричали, ты опоздаешь на поезд. И мне было все равно. Я даже паспорт с собой не взял. Я побежал туда и купил ведро прасада, и назад как-то не было пробок, и мы успели. Я, когда поезд уже тронулся, я заскочил на ступеньку вагона последнего. А вагоны там не соединялись, поэтому я только на следующей станции смог перебежать к преданным с ведром. Они не знали, я сел на поезд или нет. И потом мы всю дорогу ели этот махапрасад. А ну да, это с Шрирангом. Шрирангом и с Рамешваром, да, Шриранг, все правильно. С Шрирангом это место называется. Ямунадаси рассказывает. По официальным данным, на эту Махамелу съехалось 7 миллионов человек. Я был на такой Кунхамеле тоже в 2002 году. Один раз в жизни я был на таком собрании. Там тоже было где-то 8 миллионов человек.
Мы еще никогда не жили среди такого количества людей, которые служат Богу. Шрила Прабхупада определил, в чем будет заключаться деятельность в нашем пандале с утра и до вечера. Мы будем совершать программу арати и поклоняться божествам. Видите, то есть Шрила Прабхупада четко как бы эту линию проповеди поклонения божествам, распространения просада. Все было одновременно предназначено для нашего очищения и для того, чтобы также все другие получили благо и узнали, чем занимаются вайшнавы. Одним из главных занятий в этом месте на Кумбхамеле было распространение просада. На фестивале просад готовили, раздавали целый день и готовили всю ночь. Многие преданные вызвались добровольцами на это служение, и Сагар Махарадж учил нас закупать продукты, а Реватинандана Махарадж готовить и распространять халаву и кичри. Реватинандана Дас. То были великие дни, мои любимые дни в году, потому что нужно было часами петь киртан. И это после 2 часов непрерывного киртана наступает определенные изменения, и в этот момент становится по-настоящему сладко. И потом после этого хочется петь без конца. Были времена, когда я вел киртан на Радхаятре по 10 часов без перерыва. Это было тогда, когда та часть нашего движения, которая занималась санкиртаной, была в полном рассвете. Прабхупада говорил, наше движение следует по 2 путям – Панчаратрика Витхи и Бхагавата Витхи. Он определил Панчаратрику Витхи как все правила и предписания, связанные с поклонением божествам. По сути, это то, с помощью чего преданные выстраивают свою жизнь вокруг Бога, правильно распределяя все время на все свои дела. А Бхагавата Витхи он определил как воспевание, танцы, вкушение просада и философия. Видите, все просто. Эти 4 термина есть дословное определение. Он говорил, я написал в наших книгах, что наше движение имеет одновременно 2 направления. Это поклонение божествам и вот эти вот 2-е направление, воспевание, танцы, просад и обсуждение Бхагаватам. Оба эти направления одинаково важны, говорил Шрила Прабхупада. Вы не устали еще от меня? Нет. Все нормально? Шрила Прабхупада дальше написал 10-й пункт. Научить членов общества и всех людей предписанному Бхагавад-гитой более простому и естественному образу жизни с помощью средств, соответствующих времени, месту и обстоятельствам. И Шрила Прабхупада поэтому часто проповедовал следование гуне благости, Гирирадж с вами. Однажды утром мы пошли на прогулку со Шрилой Прабхупадой, и нас обогнала воловья повозка с несколькими пассажирами. Шрила Прабхупада тут же заметил, насколько прекрасна простая жизнь. Чем людям на самом деле не нужны сильно много эти машины и роскошь, они могут очень счастливо и просто жить на земле. Вы знаете на самом деле, что счастье – это энергия Бога? Знаете, что счастье, вот что такое счастье? Это сияние Бога. И Господь распространил свою энергию, свое сияние на всю нашу землю. Деревья излучают энергию Бога, земля, солнце, свежий воздух. Все это улучшает нашу способность быть ближе к Богу, это прописывает нас здоровьем. Мы становимся здоровыми, когда соприкасаемся с землей, с деревьями, с травой. Понимаете? Поэтому Шрила Прабхупада хотел, чтобы преданные жили в благости. Это благость, когда природа окружает человека, это благостная жизнь. Город, страсть и так далее. Варшана с вами рассказывает. Фестиваль в Ясапудже в Нью-Вриндаване прошел прекрасно и оставил множество ярких воспоминаний. Вокруг по всем склонам холмов развернулись пестрая панорама. И на этой панораме были автобусы, фургоны, палатки и пасущиеся коровы. Коровы были разукрашены узорами, выполненными натуральными красками. Точь-в-точь, как описывается в книге Кришна. Казалось, что ожила глава из книги. Я был внизу в коровнике и наблюдал, как на гору взбирается Volkswagen, в котором приехал Шрила Прабхупада. Он взглянул в окно, и когда он увидел роскошных коров,
то он залыбался той улыбкой, которую Сали Агравал окрестил океанической. На фестивале был уникальный алтарь. Ясасана Шрилы Прабхупады стояла прямо на алтаре рядом с божествами Рада Дамодары и Джаганатхи. Обычно в левой стороне алтаря ставилось изображение духовного учителя, но так как у нас был сам духовный учитель, мы туда его и посадили. Там тогда все было проще. Шрила Прабхупада принимал все. После церемонии в Ясапудже начался огромный пир, и алтарь не закрывали при этом. Я не помню, чтобы когда-нибудь еще мы принимали прасад при открытом алтаре. Была целая цепь событий, которые сделали те дни незабываемыми. Вы знаете, что если человек кушает маха-прасад от божеств, алтарь можно не закрывать. Маха-прасад. На самом деле следует знать еще, почему Шрила Прабхупада призывал преданных жить на природе и поклоняться там Господу. Когда я был в Венгрии, в общине с преданными, преданные купили нового бычка. И они повезли его сначала предложить Кришне. То есть они подвезли его к храму, украсили бычка и вывели божества. Показали Кришне этого бычка. И дальше бычок поехал в коровник. Пошел в коровник. И когда он подходил к коровнику, все коровы прибежали прямо к этому месту, вот к этой ограде, встречать нового вайшнава. Это было удивительно, видите вообще. И там все, вот в этом месте, все было пропитано нектаром. Понимаете, вот все вот в этой Нью-Враджатхаме, в Венгрии, все пропитано нектаром, потому что там преданные все делают для Кришны. Когда человек что-то для Кришны делает, то Кришна смотрит на это. Когда Кришна куда-то смотрит, все становится нектарным. Это место тоже святое. Я когда туда приехал, я почувствовал Вриндаван. Вот реально. Но только наш Вриндаван. Не индийский такой жаркий, а наш прохладный. Я был удивлен. Царица Кунти об этом говорит Кришне. Ниям шубишаште татра, эте даним гадатхара, тватпада иранкита батит свалакшана вилакшита их. О гадхара Кришна, наше царство сейчас отмечено следами твоих лотосных стоп, и потому оно прекрасно. Но когда ты покинешь нас, оно уже не будет таким. Преданные, попытайтесь это понять. Если вы живете на природе среди преданных, поклоняясь там Кришне, если все коровки, если все пчелки, все растения, которым вы как бы заботитесь, они все для Кришны выращиваются, то это место начинает дышать святостью, потому что Кришна касается этого места своим взглядом. Царица Кунти говорит, «Име джана падас вритха свапака ушатхи вирутха вана дринади данвато хедан те тава викшитай». Все эти города и деревни, она показала Кришне, она с Кришной говорила, прямо с ним. Все эти города и деревни процветают во всех отношениях, она говорит Кришне, потому что травы и злаки растут в изобилии, реки полноводны, океан полон богатств, деревья усыпаны плодами, горы усыпаны минералами. И все это просто благодаря тому, что их коснулся твой взгляд. Она говорит Кришне. Понимаете, почему Шрила Прабхупада хотел создавать общину? Потому что все начинает процветать. Мы когда в городе живем, все осквернено. Но когда преданные живут в общине, среди преданных, все вокруг становится красивым, счастливым, радостным. Коровы становятся как кошки. Знаете об этом? Не видели таких коров? Я когда в Нью-Враджатхаме, мне говорят, заходи прямо в коровник. Я говорю, нет, я боюсь. Говорят, заходи. Я зашел, коровы начали тереться об меня. То есть они прямо подбежали ко мне, начали лизать меня, тереться. То есть они, у них нет страха, потому что их никто никогда не пугал. И никто никогда не бил хворостиной, то есть они, у них нет страха у этих коров.
Они настоящие, как Кришна и описывает, вот эти вот коровы Вриндавана. Они же это те же самые коровы. Понимаете? То есть они настоящие, они прибегают, подбегают к человеку, начинают его облизывать, начинают на него ласковым взглядом смотреть. Молоко начинает сочиться у них из вымени. Это настоящие коровы. Понимаете? Вот такие коровы там, где преданные живут, такими становятся коровы. Где мы живем, у нас тоже там преданные выращивают коров. У нас тоже есть там община. И я там иногда занимаюсь бегом по утрам для здоровья. И коровы там не привязаны, они просто ходят. Иногда я бегу мимо коровы, там по полям бегаю. Вот там тропинки есть. И иногда корова прямо, бычок, прямо рядом со мной начинает бежать. Тык-дык, тык-дык, тык-дык. Так удивительно. Ну, то есть они как дети становятся рядом с преданными. Эти животные такие большие. Джабхатапата Госвами. Прабхупаду радовало, что у нас в Майпуре были коровы. Он говорил, если коровы пасутся на земле, где мы собираемся строить храм, то что они дальше делают? Что коровы делают, когда пасутся на земле? Они... Бомбочки бросают. И благодаря тому, что они бросают эти бомбочки, Шрила Прабхупада говорит, благодаря их навозу место становится благоприятным для строительства, оно очищается. Потому что еще тогда не был построен Майпур, Шрила Прабхупада рассказывал преданным. Прабхупада также хотел, чтобы мы кормили местных крестьян. И задолго до того, как у нас появилось это первое здание, у нас появился большой котел для приготовления и раздачи просада. Прабхупада очень любил гулять по тропинкам между полей. Он называл их маленькие шоссе. Когда он ходил по ним, деревенские жители выражали ему свое почтение и кланялись. У нас было непринужденное дружеские отношения с жителями соседних деревень. Иногда, гуляя в полях, Шрила Прабхупада обводил взором окрестности и говорил, здесь будет духовный город. Удивительно, да? Все, что Шрила Прабхупада говорил, оно потом начинало проявляться, вырастать. Да? Удивительно? Он не говорил, что в Вриндаване будет духовный город, он говорил, что в Майпуре будет духовный город. Ну, такие общины повсеместно начали по желанию Шрилы Прабхупады возникать по всему миру. Письмо от Тушта Кришны с вами. В настоящий момент мы находимся в Австралии с двумя другими преданными, где мы начали проводить регулярные программы приготовления и раздачи просада в тех разных городах, расположенных вдоль части восточного побережья, называющегося Золотой берег. Один доброжелатель, видя, как мы раздаем пищу бескорыстно, очень сильно вдохновился и пожертвовал нам землю для строительства общины. Представляете, все очень просто оказывается. Потому что Кришна и его компаньоны живут в палатке на земле этого человека. И мы возвращаемся на свою ферму в Новую Зеландию, но другие останутся и в конечном счете создадут здесь ферму. Он также описал, как преданные в Новой Зеландии закончили строительство зала для киртанов, помещений для брахмачари и ожидают одобрения местным советом проекта строительства храма, школы, 10 домов, 10 хижин для гостей. Поскольку сейчас там весна, они засевают поля, надеются собрать весь урожай зерновых без потерь. И они там уже посадили 300 фруктовых и ореховых деревьев. Прабхупада был сильно доволен, услышав о том, как развивается их ферма, посоветовал Тушта Кришне посетить ферму в Новом Вриндаване и Порт-Рояле. Он ответил, «Моя мечта состоит в том, чтобы все преданные могли оставаться самодостаточными, производя овощи, зерновые, молоко, фрукты, цветы, а также собственную одежду даже на русских, на ручных ткацких станках. Такая простая жизнь прекрасна.
Просто деревенская жизнь освобождает время для других занятий, таких как повторение «Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе Харе». Обычно люди портят себе жизнь, тратя ее на украшение мертвого тела, совсем не уделяя времени духовной душе, находящейся внутри. Наше дело прямо противоположно этому. Уделять большое внимание духовной жизни и принимать материальные потребности только в необходимой степени. Это делает нашу жизнь счастливой и совершенной. Это и есть ведический образ жизни. Мы ничего не отвергаем и не принимаем до тех пор, пока не посмотрим на это с точки зрения движения сознания Кришны. Что столь благоприятно для Кришны, мы принимаем, а все неблагоприятное отвергаем. Анукулясья санкалпа пратикулям виварджанам. К сожалению, наше время уже заканчивается, дорогие преданные. Мы продолжим завтра, у нас лекция, внимательно послушайте мое объявление. Здесь будет встреча учеников Прабхавишны Махараджа. Прабхавишну Махараджа. И поэтому меня попросили прочитать лекцию в основном пандали. В 5 часов вечера, вечером будет лекция. Не забыли? В основном пандали завтра в 5 часов вечера будет лекция. И на этой лекции мы будем разговаривать с вами о том, как Шрила Прабхупада относился к семьям, женщинам, детям, образованию детей и так далее. К бракам. Ну, то есть такая тема будет уже связанная с нашей жизнью непосредственно. Ваши вопросы? Да? У вас не получается на джапе сосредоточиться? Человек может сосредоточиться только на том... Вот у нас, смотрите, есть еще две книжки Бхактивиджан Госвами Махараджа. Одна описывает Гауди Вайшнавскую сампрадаю. Мой Махарадж сейчас об этом читает семинар. И дальше ведические представления о природе этого мира. Вторая книжка. Научные такие книжки, очень интересно. Покупайте. Мои дорогие вайшнавы, человек может сосредоточиться только на сладком. Самое сладкое для нас — это мы сами. Поэтому, когда мы начинаем повторять Харе Кришна, то мы отвлекаемся на себя. Мои дорогие преданные, попытайтесь понять, что если вы повторяетесь вместе с вайшнавами, у вас меньше шансов отвлекаться. Поэтому вы просто вместе договаривайтесь с преданными онлайн. Включайте, сейчас это возможно. И просто повторяйте джапу вместе. Я знаю много преданных, которые так уже делают. Концентрация возрастает. Также можете онлайн повторять со Шрилой Прабхупадой. Включайте просто его воспевание и вместе с ним повторяйте. У вас концентрация будет максимально возрастать, потому что Шрила Прабхупада — это спаситель этого мира. Понимаете, он... Его звук очищает, освобождает от всех страданий. Включайте голос своего духовного учителя, вместе с ним повторяйте. Если вы будете повторять вместе с преданными, харинама санкиртана, совместное воспевание должно быть. Санкиртана рекомендовано в этот век. У нас ум очень слабый, мы не можем в одиночку. Баджана очень трудно практиковать в этот век. Киртану надо практиковать, совместное воспевание. Не обязательно... Напевать мантру можно просто читать вместе. Поэтому читайте или вместе с преданными, или вместе с Шрилой Прабхупадой. И вы тогда не будете отвлекаться. Когда человек один наедине с собой остается, он начинает с собой общаться, со своей судьбой. В результате мысли выходят наружу. Человек очень общительное существо, ему надо с кем-то общаться. Если никого нет, он с собой начинает общаться. Поэтому мысли выходят наружу. Но если есть рядом Шрила Прабхупада, преданный, духовный учитель, тогда
Вы будете общаться с ними во время воспевания. Да? Как стать достойным, чтобы встретить духовного учителя? Не надо стать достойным. Надо становиться достойным. Надо просто жить по заповедям Шрилы Прабхупады, и придет время, и вы встретите своего духовного учителя. Потому что Кришна посылает духовного учителя. Это не то, что я нахожу духовного учителя, как 5 копеек на улице. Кришна посылает духовного учителя. Когда он увидит, что вы достойны, вы увидите своего духовного учителя. Это обязательно произойдет в вашей жизни. Как понять? Вот когда вы полюбили кого-то, как вы это понимаете? А? Когда вы полюбили сердцем, вы понимаете, да? Сердце, как хорошо, что ты такое. Спасибо, сердце, что ты умеешь так любить. Как вы понимаете, да, сердцем? Когда вы встретите своего духовного учителя, вы это поймете сердце. Надо слушать его лекции, пробовать. Если вам нравится его наставление, нравится его воспевание святого имени, и вы счастливы, общаясь с ним, значит, это ваш духовный учитель. Вы забыли про все свои заботы, да? И начали просто думать о духовном учителе. Это значит, что это ваш духовный учитель. Потому что Кришна же через него действует. Он всепривлекающий же Кришна. От него невозможно оторваться. Наше время закончились, мои хорошие. Сейчас будет пару объявлений еще. На этом мы сегодня закончим.